У него подогнутый замок. Это дает усилия при разрыве намного больше. Увеличивает радиус сгиба. На смятие у него намного больше усилия. Плюс у него очень красивая форма, тактильная. Вот он ровненько вот так вот складывается. Угу. Очень ровненько складывается. Раскладывается. Вот так вот гнется очень хорошо. Материал оцинкованный. Цинка 40 грамм на метр квадратный у нас с защитным покрытием поверх цинка. Специальный лак с PVC с тефлоном, который дает дополнительное покрытие. У нас он уже на улице висит два года, два года, угу. и вообще не поржавел на улице. Каталоги выбирать с PVC покрытием. А он не всегда есть металл такой. Ну, можно заказать, почекать. Але треба розуміти, що таке в природі існує. Інформація для всіх і проектантів Розуміть, є така різниця з додатковим покриттям і без додаткового покриття.